А вы думаете, несмотря на вот всю вот эту вот комплексность этих интриг, длительность этих интриг, тяглись их, президент до сих пор может пребывать как бы в таком неведении и питаться информацией исключительно от Цирского. У него, то есть, нету даже как бы в мыслях проверять эту информацию, что как бы какая там ситуация на полях. Он не контролирует, вы думаете, военную обстановку вообще? Да, понимаете, в чем дело. А он заложник своей совсем другой истории. То есть его такие главнокомандующий как драпаты не устраивает. При них красть не, не получается. То есть он вынужден держать вот таких вот, как Сырский, у которых тоже там свои свечные заводики. И, как бы, и он не видит, не слышит и ни о чем не говорит, тоже где там химичат его начальство. Это так устроена была армия украинская до войны. И она такой же и осталась. Вот. У каждого там свой свечной заводик и как бы корпоративное соглашение. Каждый там не подглядывает за начальством, и за это начальство не сильно подглядывает за ним. Вот. И когда вот у вас такие командующие, главнокомандующие, такие командующие такого качества, вот эти интриги всегда будут внутри. Потому что этих людей, они не родину защищают, они занимаются притворными интригами. И эти интриги будут всегда. Там, и знает правду там, Зеленский, не знает. Он не может поменять Сырского на тропато. Не может. Его модель э, ведения бизнеса не подразумевает наличие таких людей на таком уровне. Вот в чем позиционный тупик. Угу. А, у меня вопрос. Мы, в принципе, неоднократно обсуждаем именно вот эту часть. А вопрос у меня следующий. А какие основания у нас сейчас утверждать, что президент находится в какой-то условной доле, и у него есть какой-то свечной заводик? То есть, как бы, я вот не вижу... Президента? Угу. Ну, надо быть полным идиотом, чтобы это не понимать. Потому что мы же не об одном эпизоде каком-то говорим. Мы говорим о системе, которую мы наблюдаем уже седьмой год. Поэтому я даже не, не собираюсь. Это вы сейчас мне скажете, давай доказательства, а что-то их в суд не отнес. Да не надо никаких доказательств, понимаете? Не надо, они уже просто очевидный факт, это уже аксиома, а не теорема, требующая доказательств. Это совокупность миллиона фактов об этом говорит. То есть система трещит по всем швам, пролазит как бы во все щели и обнаруживает себя как таковая, да? Да, эта система не является эффективной. Uh -huh. И вот эта неэффективность проявляется вот в подобных историях. Но нам очень сильно повезло с противником. У них тоже не все хорошо, мягко говоря. И только за счет этого мы выгребаем еще. Там. То есть ну просто повезло с противником. Поэтому... На самом деле, вот все говорят, мы сейчас НАТО научим воевать, там, 5-10, да, наверное, на тактическом уровне, да. Uh -huh. Но дальше, на самом деле, вот генералы НАТОвские смотрят на нашу войну, как на войну, войну папуасов. Uh -huh. Uh -huh. Да, потому что вот выше как бы тактического звена, там, там, uh -huh. обнять и плакать. Uh -huh. Uh -huh. И uh -huh. То есть, НАТОвским бы генералам... Э наших там условно говоря, сержантов и, и, и офицеров как бы да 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 вот тактического звена да офицеров ну грубо говоря там но ну, есть неприкасаемая бригада такой свечной точнее огородик у белецкого выделили uh -huh. то что по политическим причинам чтобы он стал политическим союзником Зеленского. Uh -huh. там присматривал чтобы там какое-то военное переворота не было там или еще чего-то то есть ему зачем-то Пелецкий нужен <coughs> в его лагере я имею в виду в политическом лагере, поэтому у Белецкого есть возможность там пришивать свою третью штурмовую. Вот в отдельно взятом организме как бы вот этих явлений нет. Uh -huh. Уже в корпусе. Да. Ну на самом деле у него и бригада была там размером с корпус, там, по численному составу. Ну, подкинули ему там еще две бригады там. Uh -huh. Uh -huh. или три, по-моему, по, -моему, по -моему, две. Ну типа что, шо... так? <свят> типа что на нем я можно сюда. показывать, что как бы да. реформы есть? Да, реформа, ну, реформа, имитация, профанация реформ. Ну я говорю, что на нем, на нем можно вставляю. показывать таким образом, что реформы типа есть. Да, ну как бы да. И, то есть есть организмы, на которых можно показать, как должно было быть везде. Угу. Вот, вот я о чем но сильно нету. Я, кстати, хочу сказать, поделиться такой информацией, как бы после некоторых наших эфиров, в частности, где мы говорим о том, что, об опыте третьей штурмовой бригады, корпуса третьего штурмового, некоторые комбаты, в частности, мне говорят Николай, как бы, пожалуйста, никогда не сравнивай наши возможности с возможностями третьей штурмовой. Это просто да, говорит, да, да. ты как бы не это, понимаешь. Это, это в других условиях находящийся боевой организм да. в других условиях. Да. Там, где командиров назначают по принципу лидерства, да? то есть у нас больше нигде такого нет. Даже, и даже, отсюда даже... и ноги расходятся. Даже... И как бы логика uh -huh. по способности этого организма. Да. Сравнивать нельзя. Это вот это, это не, не украинская армия. Uh -huh, uh -huh. Это частная, это ЧВК Белецкого. ЧВК Белецкого. Uh -huh. Uh -huh. Да, ну даже не по вопросам назначений, как бы, а чисто по вопросам обеспечения. Э, там, когда комбат мне говорит о том, что говорит, у ми, ну вот у меня говорит возможности, условно говоря, в день применить всего лишь несколько FPV дронов. То есть у меня каждый дрон, он на супер счету и как бы таких вот возможностей, как у третьей штурмовой, у меня просто, ну физически никогда не было и никогда нет. Говорит, если бы они у меня были такие возможности, я бы говорит там, наверное, и так далее горы свернул бы. И это тоже фактор, да. То есть у них есть свое финансирование, то есть их подкармливают наши олигархи, которые тоже хотят дружить с Пелецким, у которого действительно ЧВК, которое в состоянии как совершить военный переворот, так и предотвратить военный переворот. Mm -hmm. То есть это такая охранная как бы структура. И естественно, с ними хотят дружить все. И Ахметов, и, и прочие. Ахметов тут вообще по всем корзинам яйца разносят. Mm -hmm. Тот и с э, Насгвардией дружит, там, квартирный вот тот скандал, вы помните, да, там, то есть... Э, ну и так далее. То есть э, такие, ну, вот именно то, что это ЧВК, в нее инвестируют, чтобы с ними дружить. Вот. И олигархи, да, понятно. Поэтому он как бы... Это же не народ скидывается на трешку. Хотя, как бы, хорошая инвестиция в трешки. Но то, что приносит народ, это там 3% от того, что получает Белецкий. Третья штурмовая. Остальное несут олигархи, потому что они хотят дружить с Белецким, с третьей штурмовой. С этой чего-то. Ну, по разным причинам. Не буду как углубляться. Ну, получается, тут. наш бизнес. Наш бизнес достаточно клятый. Умеет выживать в очень тяжелых условиях и не разбрасывается деньгами. Это серьезные инвестиции, а не uh -huh. просто благотворительность на uh -huh. Так хочу еще спросить про ваш пост. Как по мне, сильнейший сигнал, как бы который важно было бы дать ему продвижение. Вы пишете мне вчера о том, что сегодня долго общались с бывшими дроноводами вашими, арт-разведчиками по совместительству и ударными впивишниками. Уже с полгода они в среднем по две недели ведут непрерывную боевую работу с наших передовых позиций на час в Яре, по две недели под землей, идти на смену несколько часов пешком по одному с постоянным контролем неба, кишащего дронами противника. Каждая смена опаснейшая операция, нужно подгадывать погоду, снабжение FPV посылками по паре килограмм, по-другому никак. На горбу все не донести. Устали как черти, с надеждой следят за усилиями Трампа и презирают всех патриотов в вышиванках, френчах, деловых костюмах и наглаженном пикселе, которые не слыша реальных мирных предложений, заранее их критикуют, хейтят Трампа и его усилия по остановке войны, отрицая еще не озвученные. От имени и по поручению тех, на ком держится фронт, передаю всем таким воевакам-патриотам их искреннее и глубокое к вам презрение. И мое тоже. Заткнитесь или топайте и сменяйте моих побратимов на час в Яре, Торецке, Покровске на выбор. Только не в прислужбы соединений и объединений, а в передовые норы. Там критически не хватает таких патриотов. Но сам этот сигнал, я думаю, он как бы не нуждается в особом комментировании, по большому счету, потому что он все откомментировал сам по себе. Но если хочется сказать в сопровождении еще какие-то реплики для его усиления, то я бы хотел создать такую возможность. Ну там вся соль в последнем предложении. На фронте нет людей, которые хотят воевать до последнего. На фронте есть люди, которые держат рамку и ждут, когда наконец будет и условия, которые будут приемлемы для нас. Нас никто не спрашивает. Там всякие вот эти вот воеваки озвучивают там какие-то свои жутко-патриотические дела, но они это делают из абсолютно безопасных мест. Так вот я докладываю голосом через рот. Вот там, где люди находятся, которые держат этот фронт, таких настроений нет. Все скрипят зубами и ждут, когда партия мира победит. Единственный представитель партии мира, который они видят сейчас, это Трамп, который реально что-то ищет, какие-то компромиссы. А остальные все очень неплохо устроились и устроились. В этих на э, наших представителей, юридических представителей Украины, эпоха бедности закончилась. И они не хотят, чтобы она прекращалась. Их все устраивает, они в партии войны, это очевидно. Это также не нуждается в доказательстве, как просто очевидный факт партии войны большая часть э, европейского истеблишмента, потому что их тоже все устраивает. По там, другим причинам, не будем сейчас разворачивать, но это тоже очевидно и не нуждается в доказательствах. Партия войны Китай, который как бы вообще в этой мутной воде там всю рыбу сейчас переводит, включая Дальний Восток и свою Северную Маньчжуру. В партии мира только Трамп. Сейчас ситуативно ему примкнул Путин по причине того, что ему тяжело тащить эту войну. Потому что ему не то, что он там, как бы вдруг проснулась в нем там э, совесть. Нет, ему просто выгодней сейчас закончить войну на этом этапе, потому что дальше он видит в нем такое увеличение проблем. Но дело в том, что эти проблемы у него будут увеличиваться и нарастать достаточно долго, и не факт, что Украина сможет это пережить. А Путин не идиот, то есть ему не нужна просто смерть Украины, ему главное самому не подохнуть. Так вот он может довести до критической ситуации, что как бы угроза для него будет гораздо существеннее, поэтому он бросил уже эту добычу, хрен с ней с Украиной, давайте что-то там решайте. То есть он уже готов сейчас на приемлемые условия. Но партия войны не готова ни на какие условия, они хотят продолжать просто. Так вот, сейчас в партии мира только Трамп. И ситуативно его готов поддержать Путин. Чем поддержать? Приемлемыми условиями. Условиями, на которые реально можно пойти. Которые не будут проигрышем. Которые будут совершенно точно лучшими, чем любые условия, которые мы получим в перспективе. Даже получив оружие и так далее. Даже там... То есть не совершенно... Как по мне, очевидный факт, ничего лучшего, чем сейчас Трамп выдурит, э, мы в перспективе не получим. Или будет заплачена такая цена, что нахер-то победа. Ага. Да, это как вот знаете, когда город, когда к нему подходит э, фронт, его лучше покинем. Так вот, Конечно. может случиться так, что Украину проще будет покинуть, чем умереть в ней. Ну вот так все вместе, с детьми, с людьми там и так далее. Ну, короче говоря, ситуация сейчас такая. Трамп и Путин – партия мира. И мало того, интересы украинцев представляют не те, кто официально полномочен этим заниматься, а господин Трамп, потому что его репутация кону, Потому что за каждым его э, просчетом или там э, косяком Выстраивается такая гора мусора, поэтому он крайне заинтересован, чтобы мир был достигнут на интересах Запада. А украинская нация — прозападная нация. Я не говорю об аферистах, которые у нас сейчас власть. Я говорю о нации. Нация совершенно точно прозападная, и поэтому как лидер западного мира, как человек, uh -huh. на котором ловят любых блох и превращают их в слонов, он будет отстаивать наши интересы. То есть я сейчас вижу единственного представителя украинской нации, это Трампа, который заинтересован в окончании войны здесь и сейчас, на приемлемых для западного мира условиях. А остальные вот эти представители партии войны, ну, европейцы, понятно, у них свои шкурные интересы. Они надеются истощить потенциального противника, как в боях на Украине. Но за счет Украины. А вот те вот мерзавцы, которые сейчас у нас власть, они просто, у них сейчас эпоха как бы больших, великих э, приобретений, как бы они хотят ее заканчивать. А она, очевидно, закончится с окончанием войны. Цельная а, финальный... вот история, да. Поэтому и там написано, что вот те, кто там хочет повоевать, их критически не хватает там, где воюют. Если вот вы такие вот все воеваки, давайте вот туда. И вот оттуда вопите, что я. Я знаю, кстати, вот двух человек, которые там. Но, типа, тоже до конца. Но это уже форма ПТСР, то есть это уже психический отлами. Но я знаю, там сотни людей. И только двоих вот этих. Так вот, там критически не хватает людей. Ну, двоих выживших, так прямо скажем. То есть я знал еще, как бы, многие, которые, может быть, и сейчас бы поддерживали это, но они не дожили до этого. Финальный вопрос. Вот, Очень... Сейчас соль в последнем предложении. Да. да. Очень коротко. Кто куротко... хочет воевать, пожалуйста. Там места хватит всем Вот оттуда вопите за войну и топите за войну. И можете там даже Трампов тиховать. Он вас простит. Финальный, очень коротко вопрос. Какие условия вы считаете приемлемыми? То есть, вот какая рамка может кристаллизоваться, которую можно было бы поддержать и которую на фронте среди вашего общения как бы, считается возможным поддержать? Ну, на фронте так детально там никто не обсуждает. Мало того, вот мою версию, которую я давно озвучивал, о том, что возвращение Херсонской и Запорожской области в Украину, это очень приемлемый, вариант. Очень мало кто в это верит, вот, э, но могу саргументировать это совершенно точно, приемлемо для Путина вариант. Вот, но э, он же не может просто так вот это отдать, ему же надо что-то своему стаду показать, какую-то победу. Вот у него есть неплохой шанс сказать, что вот мы входили в СОО для того, чтобы защитить Донбасс. Вообще хотели, как бы всех бандеровцев, бандерлогов задушить. Но, как бы это не получилось, там весь запах стал на эту самую, доводить ядерной э, катастрофы uh -huh. мы не стали, но вот мы вот свой Донбасс забрали, мы их защитили. Все. То есть, вот это вот э, парень Урепа, он вполне нормально запихает урод своему э, своему стаду, и это будет победа. Вот. Поэтому, да. При всем, при том, что звучит кощунственно, но выход на административные границы областей, оставив Луганскую и Донецкую, э и вернув все остальное, это реальный будет компромиссный для обоих сторон. То есть Остальные он... сопли там э можно дотереть, то есть этот договор будет довольно длинным, с экономическими, там нужно решать, кто, кто будет там... Воду в Крым давать, потому что это должно быть частью договора. Кто будет обеспечивать э, э, транспортный коридор в Крым, сухопутный, это тоже будет частью договора. И это должно быть частью договора о прекращении. Признавать, не признавать, мы можем, мы можем сколько угодно. Это до лампочки. Да? Он Запад нормально так жил в условиях, когда не признавал оккупацию э, э, прибалтийских республик. То есть это вообще не проблема. Вот эти вот сопли-вопли про э, Конституцию, это дымовая завеса для подонков из партии войны, которые на ней наживаются. Ну, для, для слабоумных, которые вообще не понимают, что происходит. А, то есть получается, Славянский Краматорск, на ваш взгляд, как бы те люди, которые находятся... Административные границы Донецкой области позволят Путину заявить о том, что он выполнил свои две слова. А ему надо эту кость кинуть, без нее он не может войну закончить. У меня только вопрос, как осуществить правильно коммуникацию в отношении того, что нужно оставить еще не захваченные россиянами населенные пункты населению этих населенных пунктов. Вот как вы считаете? Как нужно... Кто не согласен, приглашаю всех на Донецкий фронт. Кто не согласен оставить, пожалуйста, на Донецкий фронт мы вас всех посчитаем, прикинем, сколько секунд вы продержитесь, да, и все. Я говорю о компромиссном варианте. А компромисс подразумевает, что не все в этом договоре нам понравится.